На неделе в неожиданном контексте была поднята тема обращения с животными. Вопросом содержания собак обеспокоились депутаты Госсовета. Инициировали обсуждение закона об ответственном обращении с четвероногими. Поводом стали сотни жалоб в соцсетях. Мол, по весне в городах и районах Коми все та же неприглядная картина. Дворы больше напоминают отхожее место для животных. Как предполагают с этим бороться, узнал Алексей Корчма. Ухтинский общественник Игорь Тупчиенко объясняет таким же, как он, любителям собак. За своими животными надо непременно убирать и дома, и на улице. Это элементарное уважение к себе, окружающим и к городу, в котором живешь. Для того, чтобы собрать продукты собачьей жизнедеятельности, достаточно вытащить вот такой вот нехитрый пакетик, положить его в карман, потом его раскрыть, засунуть туда руку, все достаточно чисто, никакой брезгливости. Самое главное – это уважение к людям и уважение к тому, в какой среде ты находишься. К сожалению, далеко не все взрослые следуют такому примеру. Причины разные – стыдно, брезгливо или просто лень. А вот дети, напротив, поступают и думают, как в той самой сказке. В ответе за тех, кого приручили. Так Сажуля в парке столичного микрорайона «Строитель» вместе с хозяйкой Региной гуляют каждый день. Здесь оборудована целая полоса препятствий. Вот она, настоящая собачья радость. Главное – поддерживать порядок. Я беру пакетик, забираю, что она сделала, и убираю его все в урну. Ксения Алдушина и ее Джек Рассел Майло правила площадки для выгула собак соблюдают. Ответственному обращению этих детей к животным и окружающим могут позавидовать многие взрослые. Если не буду убирать, то грязно будет очень и неудобно ходить. Чистота городов зависит не только от развитой инфраструктуры, скорее от самосознания жителей, и с этим вряд ли кто будет спорить. Но вот как повысить это самосознание, создавая условия для выгула собак или строго наказывая нарушителей? По этим вопросам Госсовет Коми инициировал широкое общественное обсуждение. Не нужно стесняться делать замечания таким неосознанным собаковладельцам. Самое забавное, что есть люди, действительно, которые заботятся о своих собаках, и я об окружающей среде. Они гуляют с пакетиком, причем пакетики кто-то носит пластик, кто-то уже носит бумажные, чтобы у нас максимально культурно все это было. Все-таки вот такие вот вроде бы небольшие незатейливые методы, даже сделать замечания, либо своим примером показать, что лучше вот так вот сделать, это, наверное, самое простое, самое основное. Закон об ответственном обращении с животными требует серьезной доработки. Об этом говорят в Общественной палате Коми. Тон дискуссии задает Елена Панченко. Такое наплевательское отношение собаководов к своему городу просто удручает. Очень часто, рано утром, практически каждый первый прохожий идет с собакой. И проходя мимо нашего памятника Спиридонову, каждая собака подойдет и оставит свой след. В законе об ответственном обращении с животными прописана обязанность убирать за своими питомцами продукты их жизнедеятельности. Но по весне многие тротуары, скверы и дворы этими продуктами просто завалены. Как с этим бороться? Нужно методом кнута. Квота – раз, чипирование – 2, налоги – 3. Квоты на собак позволят регулировать их численность в том или ином районе. Чипирование предполагает закрепить животное за владельцем. Что правильно, отвечать за своего питомца должен каждый. Потеряшек и брошенных станет меньше. Наконец, самое радикальное предложение – ввести налог на второго, третьего и последующего питомца. А есть еще метод пряника. Например, поощрять тех, кто делает стерилизацию. Это остановит бесконтрольное размножение собак со всеми вытекающими. У нас есть осознанные собаководы, которые гуляют с пакетиками, которые собаку свою дрессируют, которые реально убирают все. А есть люди, вот мы взяли, а мы не знаем как. Да, поиграться. У нас таких моментов куча. Важно информировать людей и объяснять, как правильно воспитывать животных, что за ними тоже нужно убирать, как за детьми. Тем более, это недорого. Такой пакетик вместе с одноразовым совочком, который не вредит природе, да, соответственно, потом убирается, все культурно и кидается в урну, но стоит там порядка 5 рублей. Очень нужны площадки для выгула собак. Важно, чтобы они находились в шаговой доступности. И тогда, возможно, в городе станет чище. А вообще на проблему надо смотреть шире, уверен депутат Госсовета Коми Владимир Жариков.
Очевидно, люди мусорят гораздо больше собак. Я все записывал, у меня получилось 15 предложений. Любое предложение обязательно будет рассмотрено, обдумано, проанализировано, и мы по нему будем как-то дальше работать и думать, как это вообще сделать так, чтобы всем было комфортно. И тем, кто владеет собаками, и тем, кто не владеет собаками, и тем, кто просто любит гулять и гуляют с детьми и так далее. Задача такая сделать, чтобы жизнь в городе была комфортной. Все предложения проанализируют и внесут в некую дорожную карту. Конкретных решений стоит ожидать после весенней сессии Государственной Думы России, где планируют принять новый административный кодекс и штрафы за безответственность к животным.